Как я чуть не умерла в собственной ванной позавчера. Что это за... Позавчера я собиралась на встречу с подругой, закончила все дела и включила стиральную машину. Затем пошла мыть голову. Во время мытья головы я переключала тумблер регулирования температуры воды, и у меня по руке прошло странное чувство. Странное чувство, как будто меня немножко ударило током. Я думала, может быть, мне показалось, но, честно говоря, немного напрягла. Я закончила мытье, нужно было прикоснуться к крану еще раз, чтобы выключить воду. Когда я это сделала, у меня по руке прошел такой разряд тока и по всему телу, что я просто одернула руку и быстренько выскочила из ванной. Я почувствовала, как ток прошел по всему моему телу, и у меня был просто шок. Я начала искать информацию в интернете, вообще, почему так может произойти. Оказалось, что ни в коем случае нельзя принимать ванну, душ, когда у вас работает стиральная машина в квартире. Если в вашем доме какие-то проблемы с проводкой, о которых вы можете не знать, они могут появиться совершенно внезапно, совершенно неожиданно для вас, и это может закончиться очень плохо и фатально. Поэтому на всякий случай, как бы хорошо не был оснащен ваш дом в техническом плане, какая бы новая ни была проводка, вы никогда не узнаете, когда ей может наступить капут. Поэтому лучше всегда разделять стирку и свое мытье. Вот так.